Тарахтит у меня стойка правая. Не сильно, но так в некоторых случаях слышно. Заехал сегодня на СТО, проверили, все работает, выполняет все свои функции, не течет, сухая. Ну, сука, чуть-чуть тарахтит. Говорят, ну езди пока сильно не затарахтит. Я вот не знаю, менять ее, не менять, или пусть тарахтит. На зиму не хочется менять, потому что, ну, сейчас снег, лед, будет обледенение там какое-то, но все равно ей, короче, капец будет новой стойки. Доходит она, интересно, до весны, не доходит. Паров, ну так она нормально, все, никаких отклонений в работе вообще никаких. Ну вот, блин, на кочках, что с ней такое? Что может быть со стойкой, а?